Держи Хорошо. Ну, си, По любому. Следы от того, что жгли сигареты, то есть это пытали, да, таким образом у меня на ногах такие же следы. А вот это следы от наручников, их не снимали две недели, то есть наручники впились в кожу, мне еле спасли руки, то есть, ну, они отекли, соответственно, почернели. Это вот. когда вы в первый раз были? Это в первый раз, да, когда генерал Козицын захватывал нас. Бля. Ну, все началось с того, что вообще-то я с Крыма. Вот. Ну, я единственная крымская татарка, которая сидела в плену. Вообще, в плену два раза. Вот. То есть я в том году сидела в плену. Началось все, соответственно, с Майдана. Я награжденный участник Майдана. Вот. Потом расселяли беженцев с Крыма, с Донбасса. Вот. То есть мы расселили порядка 4 тысяч человек, беженцев, по территории Украины. Но Потом, соответственно, я попадаю в визу гуманитарную помощь в июле месяце. Это вот как раз боевые были очень серьезные в том году. В визу гуманитарную помощь и попадаем мы, то есть ошибаемся блокпостами. Я выхожу и говорю «Слава Украине!» на блокпосту Новороссия. Ну, на третьем блокпосту нас задерживал уже генерал Казицын. Соответственно, я была сначала у казаков, потом возили на продажу в Ростов. Вот, ну, слава богу, потом передали в Луганск военную комендатуру. А что значит возили на продажу в Ростов? А, дело в том, что чеченцы, ну вот которые работали очень плотно с Казицыным, вот, а, меня и афганца Сережу Захарова, который также был в нашей машине, вот нас обоих, ну, то есть кого как, как нам сказали, то ли на органы пойдете, ты может быть на проституцию. Может быть. Вот. То есть, если тебе сильно повезет. Вот. Ну а как, куда, то есть лиц мы не видели, потому что, соответственно, у нас глаза были закрыты, ну, руки связаны. Вот у меня до сих пор от наручников остались следы еще с того года. Вот. Ну, слава богу, что потом были переданы в военную комендатуру Луганска. Ну, три с половиной месяца мы просидели там. Потом были обвинены 28 октября в районе счастья вот, на сепаратистов. В этом году, ну, соответственно, освобождала меня группа Патриот. Вот. Ну, я как бы решила, как бы, что это мой долг в любом случае чем-то ну, помогать вот военнопленным. То есть, когда ты сам переживаешь это все, ну, понимаешь, насколько это все страшно и опасно и печально, то ну вот я занялась, то есть, ну, начала помогать группе Патриот как волонтер по освобождению пленных. Почему? Потому что, соответственно, появились определенные связи на территории ЛНР. За такой. Период продолжительный нахождения там, соответственно, появляются связи. То есть непосредственно у меня с комендантом появилась связь с Грачевым Сергеем Викторовичем, который оказывал помощь потом в освобождении пленных. Вот. Ну, в этом году наладили такой контакт с депутатом ЛНР Коноплевой Светланой для того, чтобы нашим пленным, то есть они говорят, что не будут кормить наших пленных, потому что мы заблокировали город что еда не поступает, мы ваших пленных кормить не будем. Ну, у меня была договоренность о том, что я буду поставлять продукты питания, медикаменты, лишь бы пленные в СУ ну, были сыты, то есть чтобы им была оказана медицинская помощь. На третий раз, так, то есть я приезжала два раза абсолютно спокойно, привозила и вещи, и матрасы, и все, что нужно было на блокпост. Единственное не требование было, чтобы я завозила это на блокпост ЛНР. Первый блокпост от моста на станице Луганска. То есть я, да, рискую собой, к сожалению, ну, пришлось это сделать. На третий раз у водителя были найдены патроны при обыске машины, были найдены какие-то документы неизвестных там лиц, карты. Водитель был задержан. Мне было предложено пойти на Украину, но я просто в силу своего характера не смогла оставить там водителя, который, к сожалению, в силу своего характера оставил меня. Как в итоге? Оказалось, что через три дня его отпустили. Мне, конечно, об этом не сказали. Он сказал здесь, рассказал, что он сбежал, но на самом деле его отпустили. А я четыре с половиной месяца просидела в Министерстве госбезопасности как к вам относились? Что значит быть женщиной в плену? Это очень тяжело. Конечно же, физиологические особенности, но да, врачи, к ним нет никаких претензий, помогали всем, чем возможно, потому что у меня большие проблемы с сердцем, ну, то есть гипертоник, оказывалась помощь и утром, и вечером, то есть вне зависимости от того, хотела я идти к врачу или не хотела. Вот, то есть когда увидели, какие у меня проблемы, этим начали помогать. Ну, а сами прекрасно понимаете, каждый день заходят и говорят, ты с 15 числа, с 15 марта в списке обмена, а Украина тебя не хочет менять и вообще ничего не хочет, и вы никому не нужны, и оставайтесь здесь, и вы все равно приедете туда, вы, как говорится, никому не нужны, вы по-любому предатели, ну... Психологически, морально это очень сильно тяжело. Но в Министерстве госбезопасности как бы физическую силу ко мне, в отличие от генерала Козицына, в том году, не применяли, потому что оттуда я приехала ну, просто получеловека. Вот. Вот так. И что дальше? Вы будете продолжать заниматься да, своей Конечно, деятельностью? я буду продолжать заниматься, конечно, я буду поосторожнее, я не буду заезжать на их территорию больше. В случае передачи вот такой вот гуманитарной помощи пленным либо обменом, все это будет происходить на буферной зоне. Соответственно, в любом случае, ну я считаю, что это мой крест. И если я могу хотя бы одного человека оттуда вытащить, я сделаю все для того, чтобы это делать.